Короче, пока вы, ребятки, выходные отдыхаете, мы сегодня уже купили пару тачек и приехали вот нашу гоночку смотреть. Гоночную. Гоночную гонку. 720 лошадиных сил. Так, значит сейчас она работает на этом этаноле, да? А если залить просто 95-й бензин... Она будет работать, но будет много бензина потреблять и все. Но с ней ничего не сгорит. Мотор не и... сгорит. Нет. Он просто будет заливать бензином. Угу. Ну, короче, е... думаю, короче будет... ехать можно. Повезете, что что как не было? не своим ходом поедем у нас вот три машины два посада еще bmv одна и это будем своим ходом ехать так резина летняя он знает да, да, да. резина летняя что я, я думаю, не ну понятно я говорил крыша ну, тоже, что много а, стояло, потолок да да потолок он стоял много он знает ну и просто грязный а там датчики вот эти вот на стойке стоят, это давление турбины, да, все? Да, температура. Так, ну это понятно. Запаска аккумулятор здесь, а здесь два насоса, э, отстойники и фильтры. Это для топливные насосы, да? да? Да, да, потому что одного не хватает. Здесь три стоит, один в баке и здесь два. Угу. Запаска там будет ключ. Закатка, да? Да, да. да. Угу. Тут датчики стоят, и там датчики. Вот это я так понял, масло, да? Давление масла. Да. Очень страшный звук. Реально гоночный автомобиль. Максимально сколько? 320 доехал? Не, я 300 ехал, но она максимально будет 340. 340 всего лишь. Как попрощаться? Ну что она ну нестандартная. Ну понятно, что нестандартно. Тут трохи мощности есть, да? ты ну, нам покажи, что такое 600 кобыл. А тут не машин 600, тут 500, да? Да, давай 500, потому что все ограничения сделаны. Показать будет не так, никто потом... Нам что за ним. За этим? Да, да. За этим? Вот куда он поехал, да, за ним. А -а -а. ESP специально выключил, да? Что такое? ESP выключено специально. Да, она автоматична, потому что здесь компьютер программированный, а ага. не заводский. И не заводной. Ага. Здесь температура масла показывает. Не можно быть больше, чем 120. В турбине? Нет. Вообще. Мотор. Она будет мигать уже, если будет больше, чем 120. Это температура масла в моторе? Да. да, да. А здесь масло давление. Давление масла сюда можно вставать, кстати. Давление масла тоже в моторе, да? Да. А это шелестят так эти самые насоса, да? Да. Ой, блин, а Гру... пойдешь, или... э -э да. да, я сейчас быстро сбегаю. Пойдешь, Какое тебе Любой. Короче, забрали мы нашу гоночную ауди. Ее, конечно, немножко подурезали. Заказчик позвонил продавцу, говорит, сделай там чуть-чуть меньше лошадей, чтобы мы доехали нормально и не разбились. Ну, поставили ограничитель тут на 4000 оборотов. Она сейчас больше 200 не едет, потому что она ну, надо доехать домой. Ну, так, тачка, огонь.